Я где-то слышала, в разгаре летних дней обиженный цветок увянет всех быстрей. Цветок, что обойден счастливой судьбой, так и не тронутый шмелем или пчелой. Пусть лепестки порой ломает жадный шмель, когда торопится добыть цветочный хмель. Не обижаются ромашка и фиалка. Для встречи со шмелем им лепестков не жалко. Им долго вспоминать, им снова ожидать мгновение жгучего и боль, и благодать, и капли слез ронять, грустя по-человечьи о той сверкающей, неповторимой встрече. Благодарю судьбу и ей молюсь тайком, что не осталась я обиженным цветком, что появился ты, внезапный незнакомец, и боль мне подарил, и горький жар бессонниц. Благодарю за то, что, крылья разметав, в твои объятия бросалась я стремглав, что листья губ моих, как при внезапном шквале, под поцелуями твоими трепетали, что жаркий шепот твой «люблю, я снова здесь». Во мне восторженный так растворялся весь, как растворяется в песке морская пена, как растворяется в душе аккорд Шопена.